Катенька и Игорь жили в деревне. Молодая пара ничем не отличалась от других молодоженов. Родители Игоря забрали к себе дедушку и бабушку, и молодожены почти сразу после свадьбы заселились в их дом. Одно немного смущало Катю. Во дворе на привязи сидел не совсем старый, но уже и не молодой волк. Дедушка Игоря был охотником. В один из последних походов в лес дедушка наткнулся на волчонка, застрявшего в капкане, и почему-то решил пожалеть его. Принес домой, вылечил и поселил во дворе. Кривая лапка не позволила бы волку выжить в дикой природе. Пока зверь рос, дед успел приболеть, да так больше в лес и не выбирался. У родителей Игоря был просторный большой дом, но во дворе своих собак хватало. Взрослому волку не было места, поэтому он вместе с домом перешел по наследству Кате и Игорю. Что было делать? Да ничего, дом надо кому-то охранять, а волк приучен к этой работе. Тем более, что Игоря он знал, да и Катю тоже. Они были частыми гостями у стариков. Катя немного побаивалась адмирала. Дед служил на флоте в молодые годы, вот и назвал так волчонка. А тот с гордостью носил свое имя и выглядел действительно благородно, как бывалый морской волк. Он сразу понял, кто теперь в доме хозяин, когда жильцы сменились, и признал Игоря как нового хозяина, и слушался беспрекословно. А вот с Катей дела обстояли иначе. Адмирал прекрасно понимал, что она слабее, хоть и вилял ей хвостом, но почему-то показывал зубы, когда она подходила близко. Катя не имела ничего против адмирала и даже по-своему любила, просто очень боялась. В лесу волк вел себя как собака, далеко от Игоря не убегал, во всем слушался, только с палкой играть не хотел. Уж сколько раз парень кидал ему какую-нибудь ветку, волк провожал ее взглядом, а потом смотрел вопросительно на хозяина. В сущности, с молодоженами ему жилось даже лучше, чем с дедом. Вскоре Катерина известила Игоря, что он станет папой. Тот прыгал до потолка, как ребенок, которому подарили велосипед. Молодые были счастливы, ведь жизнь складывалась удачно. Свой дом, работа хорошая, хозяйство и дети. Не жизнь, а мечта. Живот у Кати рос, как на дрожжах. Адмирал странно реагировал на ее беременность. При виде Кати он принюхивался, вытягивал морду и словно пытался дотронуться до живота. Однажды, когда Игорь вел его гулять, Катя была во дворе. Адмирал рванулся в ее сторону. Она вскрикнула. «Не бойся, ну просто дай ему понюхать», — сказал Игорь. «Хочешь, чтобы он укусил?» — строго сказала Катя. На этом эксперименты и закончились. Приближался Новый год, Игорь принес из леса огромную елку под самый потолок. Пушистая красавица раскинула свои ветки и заняла почти половину комнаты. Игорь хотел подрубить ей ветки, но Катя не дала. «Пускай, — говорит, — немного подвинем стол и нам хватит места». Игорь был на работе, Катя суетилась по дому, готовила обед, попутно наряжала елку и топила печку. На улице было холодно, и ей хотелось создать уют к приходу мужа. Встав на стул, чтобы нарядить верхушку елки, Катя почувствовала себя плохо. Она пошатнулась и полетела вниз. Когда Игорь приехал с работы, то застал адмирала истошно воющим во дворе. Холодок пробежал по спине у парня. Он ворвался в дом и обнаружил жену на полу. Скорая приехала не так быстро, как хотелось. Старый опытный врач только покачал головой, потом заглянул в печку. Над угольками предательски полыхал голубоватый огонек. Угарный газ, невидимый тихий убийца, без цвета и запаха. Слишком рано Катерина закрыла задвижку, видимо, хотела, чтобы в доме было теплее. Врач только покачал головой. «Нет шансов», — сказал он. Праздники хоронить надо было как можно скорее или лежать ей в морге до 10 января. На кладбище уже нетрезвый работник сказал, что или завтра, или никогда. Экскаватор перегоняют в другой район, а лопатой он копать могилу не будет ни за какие деньги. Катю положили в доме, как раз возле елки. Мохнатые ветки, которые она не давала отрубить, касались ее рук. Казалось, что она просто спит. Всю ночь Игорь просидел возле нее, просто глядя на живот. В какой-то момент ему показалось, что ребенок пошевелился.
Пришли его дедушка с бабушкой. «Я достану его, достану сам, он жив!» — кричал Игорь, разыскивая нож. Бабушка заблаговременно убрала все острое из дома на всякий случай. Зеркало завесили черной тканью. К утру Игорь успокоился и взял Катю за руки. «Бабушка, они теплые», — с удивлением сказал он. «Дома тепло слишком, так бывает», — ответила бабушка. Когда Катю выносили из дома, Игорь выл словно волк. Он не мог понять, почему все надежды и мечты рухнули в один момент. Теперь он никогда не сможет спокойно встречать этот праздник. На кладбище он буквально кидался вслед за огромными, мерзлыми комьями земли, которые с грохотом летели вниз, неровно ложась на крышку гроба. Игорь обливался слезами и просто кричал. Несколько человек вынуждены были держать его. Его Катя, его любовь и ребенок, который должен был вот-вот появиться на свет. Почти без сознания Игоря привели домой. Дед и бабушка решили остаться с ним. Полночи адмирал выл, как ненормальный. Игорь даже схватился за ружье, думая пристрелить его, чтобы душу не рвал. «Не надо, он тоже тоскует», — сказал дед и отпустил адмирала с привязи. Тот моментально перескочил через забор и исчез. Едва дождавшись утра, еще до рассвета, Игорь, бабушка и дед, по традиции, пошли на могилу. Жуткое зрелище предстало их глазам. На Катиной могиле был адмирал. Он раскапывал землю, срывая когти и почти ломая зубы. Волк отдирал замерзшие куски земли. Он раскапывал Катю. Игорь схватил какую-то палку и отогнал волка, ругаясь на зверя последними словами. «Надо было пристрелить его вчера», — кричал Игорь. Подойдя ближе, он услышал стук. Слабый стон и стук исходили из могилы. «Помогите! Скорее! Она жива!» — закричал Игорь. Дед и бабушка поспешили на помощь. Теперь уже и они слышали стук из-под земли. Все трое принялись разбирать комья замерзшей земли. Адмирал вернулся. Теперь уже никто не отгонял его. Он тоже помогал людям. Когда Катя очнулась, кругом было темно и очень душно, а еще очень холодно. Она попыталась встать и ударилась лбом. Что происходит? Не понимала она. Очень сильно болел живот. Господи, да где она? Какой-то странный запах, на груди лежит икона. Катя едва снова не лишилась сознания. Она только помнила, как сильно у нее болела голова и как она упала со стула. Катя слышала какой-то шум наверху, кто-то скулил и словно копал землю. Она стала стучать в крышку, кричать не было сил, поэтому она только тихо стонала. Но хуже всего, что начались роды, боль в животе была схватками. Нет, так просто, она не сдастся. Решила Катя и взяла себя в руки. Паниковать было некогда. Сверху явно что-то происходило, значит, мне придут на помощь, решила Катя. Поэтому нужно уделить внимание ребенку и экономить кислород. Когда Игорь добрался до крышки, он, обезумев, кричал только одно: «Катя! Катя! Я здесь! Я иду!» Практически голыми руками, сдирая кожу, он взломал крышку гроба своей любимой. Когда Катю привезли в больницу, врачи были в шоке. К вечеру на свет появились двойняшки, мальчик и девочка. Новый год вся семья встречала дома, возле той самой пушистой елки, которую Катя не дала обрезать. Адмирал сидел возле печки, рядом со всеми. Теперь Катя уже не боялась его, да и он больше не показывал свои зубы, когда она подходила к нему. Вот такие чудеса случаются под Новый год. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.